Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим, какой мужчина на вашем пороге. Один вариант. Будем смотреть мужчину ближайшего. В этой колоде много мужчин. Будем смотреть, какой первый выпадет и зачем придет, с чем придет и как будут развиваться ваши отношения. Будут ли они вообще развиваться. Я обычно, вы знаете, кто подписан на мой основной канал и на этот, знаете, что я не делаю на судьбу, на замужество, потому что в общем раскладе, наверное, это слишком сложно на большую аудиторию. А вот ближайший мужчина на пороге, мужчина, который будет желать вас привязать, либо который привязан к вам. Да, карта привязи, есть некая привязка. Поэтому здесь мы будем смотреть мужчину, который в ближайшем будущем проявится, объявится. Это может быть новый, это может быть бывший, это может быть кто-то из вашего окружения вдруг начнет проявлять к вам какой-то интерес, с вами флиртовать. Давайте посмотрим. Итак, я положу назад. Привязанность. Привязанность. Вас ждет привязанность. Либо к вам уже кто-то привязан. Карта сердца на дне. Хороший знак. Сердечная сфера все же будет. Ну так, во-первых, воин. Это мужчина либо действительно военный, либо же работающий с мечом. Да, это может быть со скальпелем, с колющими режущими работающий, допустим, повар тоже может быть. Карта тучи и жадность. Тучи, да, несколько значений имеет, но ее можно трактовать как прошлое. А жадность — это мужчина, который вас не отпустил. И король мечей, если это как второй, да, мужчина с мечом, можно трактовать как бывшего из прошлого, который вас не отпустил. Могу дать такую трактовку, но сейчас давайте спросим, наверное, знаете ли вы его, потому что на пороге буквально сразу высшее я его знает. Знаете ли, на вопрос, знаете ли вы его, высшее я его знает. Это, скажем так, это человек, с которым вы уже встречались в прошлых жизнях. Либо душа, которая требует развязания каких-то, да, гештальтов незакрытых. Это также может быть такое, что человек, который вам сейчас нужен по судьбе. Это когда две души сталкиваются, притягиваются вместе для того, чтобы решить какие-то свои кармические задачи, для того, чтобы пройти какие-то уроки, для того, чтобы, как и в принципе вся наша жизнь, для того, чтобы стать сильнее, мудрее и так далее и тому подобное. Ну, давайте спросим, для чего высшее я его притягивает? Для чего? Чувство. Чувство или деньги, да? Рыба имеет два значения, чувство или деньги. Поэтому здесь, может быть, такой у вас внутренний запрос есть на получение денег от мужчины. Почему нет, да? Хочу, чтобы мне помогали. А с чего вдруг все, так сказать, да, безвозмездно и безоплатно делать? Почему нет? Либо же у вас есть желание на чувство. Хочу любить, хочу чувствовать, что меня любят, хочу погрузиться в эмоции. Все зависит от того, как в последнее время, какой запрос вы отправляли в Вселенную. Здесь высшее я вам привлекает мужчину для чувств, либо для денег, а может и для того и другого, дай бог. И явно мужчина тоже. А давайте спросим, какой его запрос во Вселенную он отправлял. Просто чаще всего души сталкиваются, когда, допустим, мужчина хочет, я хочу вот такую женщину, а женщина говорит, я хочу такого мужчину. И их души сталкиваются, потому что вы закрываете его запрос, он закрывает ваш запрос. У него какой запрос на отношения? Он одинокий, ему хочет, да, он хочет развязаться со своим одиночеством. Ему нужна ресурсная женщина. Вот ему нужна ресурсная женщина. Это женщина, которая будет дарить внимание, любовь, заботу. Не обязательно это деньги. Это может быть время, энергия, просто энергетически заряженная женщина, у которой горят глаза, которая горит жизнью, да, оптимистичная, жизнерадостная. То есть, ну, здесь, судя по всему, он, ну, извините, пожалуйста, в отшельнике-то сам себя ничего особо не представляет. Мужчина, который сам себя развлечь не может. Мужчина, у которого неинтересная жизнь, он отшельник, да. Он либо болен, либо учится, либо мужчина такой, старушка, я в печали. Ему хочется, чтобы какая-то женщина его из этого выдернула. Но вы, судя по всему, ресурсная. Он будет готов дарить... давайте будем спрашивать. Тут сегодня какой-то необычный расклад. Ну вот что значит Ленорман полной луны.
потому что вот как-то информация, совсем не те вопросы хочется задавать, которые обычно задаю. Ну, видите, не зря карта сердца на дне. Хорошо. То есть у него запрос на то, чтобы вы выдернули его из его же одиночества. Да, мужчина по жадности, кстати, может быть такое, что действительно жадный, может быть мужчина, который ревнивый, мужчина, у которого, ну, скажем так, мужчина, если это не бывший, то тогда карта тучек говорит о том, что он такой туманный, непонятный, может быть вспыльчивый, может быть мужчина, который напоминает вам кого-то из прошлого. Карта жадности говорит о том, что сдержан в проявлении чувств и эмоций. Может быть, действительно скуп. Может быть, скуп на проявление действительно каких-то. Хотя, если чувства он вам даст, ну, может, вы только влюбитесь, да? А он особо-то вас и не будет задаривать чувствами. Ну, не знаю, сейчас посмотрим. То есть он ищет такую женщину, которая бы вытянула его из одиночества, из отшельничества, из болезни, может быть, да, ресурсная женщина. То есть вы явно можете и обладаете какими-то ресурсами, которые могут его наполнить, ради которых он готов, как бы, да, вот войти в отношения. А на что ты готов ради нашей ведьмочки, да? Да уж. Ну, скажем так, карта воздуха. Здесь скорее будет пшик, здесь будет много обещаний. Карта воздуха это всегда такое, знаете, новости, которые захватывают дух. И очень похоже, что в отношениях это будет что-то типа я тебе луну достану, звездочку достану с неба, а по факту это ничего, да, воздух, ничего. Да, будет налаживать мосты, будет соблазнять, будет говорить, что ты моя княгиня, ты мне нужна. Ну, потому что вы явно либо по статусу выше, либо по возрасту, либо, знаете, более интеллектуально. Он будет вас превозносить на пьедестал, делать из вас богиню, но под замком. Скажем так, здесь может быть такое, что будешь моей, больше ничей, закрою тебя дома, жалюзи опущу, да, и будешь вот в золотой клетке. Может быть еще такой, замок закрывает змею, соблазн, который он будет стараться, может быть у него повышенная либидо по змее, и он будет стараться закрыть его, да, то есть что нужно от вас. Ваша такая женщина, как вы, княгиня, должна быть рядом, он будет много обещать, будет налаживать мосты, предлагать перейти на его сторону. Здесь же карта змея может говорить о том, что да, это может быть обманом, это может быть соблазном, но который он будет стараться скрыть от вас. Либо вас пытаться, да, завладеть, охомутать и посадить под большой, может быть, золотой замок. Такой тоже может быть. Что ж, давайте посмотрим. В момент встречи. Давайте посмотрим, как вы познакомитесь. Вы будете у него в подчинении на работе. Интересно. Интересно. Знаете еще, что может быть? Просто сорока говорит о том, что кто-то из ваших подчиненных на работе, кто-то, кто с вами связан работой, подчинение это унижение, принижение, человек, который ниже вас. Может быть, это стажер какой-нибудь, может быть, просто, да, женщина или там мужчина, который ниже вас по работе, вам по карте сорока принесет весточку, что хочешь, я тебя познакомлю, может быть. Либо же это действительно человек, у которого вы в подчинении, вы будете работать. И смотрите, здесь может быть такое, что он начнет вам писать. Карта сорока, да, сорока новости на хвосте принесла. Он начнет вам писать, проявлять к вам инициативу. То есть каким-то образом коммуницировать, может быть. А либо же кто-то из ваших подчиненных на работе вам скажет, слушай, у меня есть знакомый, хочешь как бы, если, ну, то только твое желание, твоя инициатива, я тебя познакомлю. Очень может быть. Ну, не у всех есть мужчина на работе, у которого вы в подчинении, вы можете быть сама себе голова, можете работать сами на себя. Либо кто-то, а может быть вы когда-то с кем-то работали, да, и вам кто-то посоветует, либо же, ну, тут какой-то соблазн все же будет, смотрите, у вас будут сомнения по этому поводу, почему? Да, коллектив женщин. Здесь, судя по всему, коллектив, ну, соблазн будет ангелы, демоны, вы будете противостоять этому, потому что ну, во-первых, с одной стороны ангел, с другой стороны демон, говорит о том, что, да, будут сомнения, как бы не узнал коллектив женщины, либо же это от коллектива женщин идет. Здесь дам несколько трактовок, вас много. Поэтому у кого-то барышни, да, тут шаба женщин, то есть несколько женщин в коллективе, с которыми вы работаете, либо это ваши подруги какие-то,
у них на работе тоже кто-то может быть. То есть тут явно будет так. Либо же вы будете вообще сомневаться, нужен ли он вам, стоит ли заводить с ним роман, вступать в какие-либо отношения, вообще отвечать на его знаки внимания, потому что будете бояться по поводу коллектива женщин, как бы не стали осуждать, обсуждать и так далее. Давайте посмотрим его впечатление о вас, какой он вас увидит. Ух ты, женщина по судьбе. Залипнет сразу, будет наблюдать, будет искать пути подхода, смотрите, предлагать шансы, подарки судьбы. Угу. Мужчина залипнет, буквально, паутина, все, залип. Женщина, вот та, именно та, да, женщина это ваша бланка, вот та женщина, которая вот прям все, для самых серьезных отношений, женщина, которая самая важная. Залипнет, будет наблюдать, изучать, следить. Карта лисицы. Я всегда получу желаемое. Лисица всегда будет хитрить, будет юлить, будет, не знаю, делать все, чтобы вас получить. И карта клевера. Дарить подарки, мелкие какие-то радости, какие-то знаки внимания. Будет, знаете, вот та женщина, за которой прям хочется ухаживать. Вот впечатление о вас. Вот я буду ее добиваться любой ценой. И вот та женщина, тут прям все, даже не скорее про вас, а его ощущения к вам, да. То есть та женщина, которая, я залип, я буду смотреть за ней, я буду ее обхаживать. Все что угодно. По лисице все что угодно сделаю, лишь бы было моей. Ну, по клеверу действительно может делать какие-то легкие такие, знаете, знаки внимания. Маленькие знаки внимания, малюсенькие такие. Где-то открыточку, где-то подарок, где-то кофе, где-то чай, где-то двери открыл, где, ну вот такое, что-то по мелочи, так вот потихонечку. Это, кстати, карта клевера, это еще второй шанс. Кто же все же узнал своего бывшего, то вот тут хитрый лис залип на вас конкретно и ищет второго шанса. Так, вы о нем, что будете думать, ваши впечатления о нем? Может, вам не понравится, да, мужчина, который проявился ближайший, он вам вообще не интересен будет. Ну, то есть мой вопрос сейчас, да, видение. Ух ты, сильный, властный, общительный. Но вам что-то будет, ага, и идет, смотрите, карта силы, сад, сильный, властный, действительно может быть львом, может быть огненный, страстный такой, да, видите, какая горячая карта, то есть энергия аж пышет, аж прет из него. Сад, приятный в общении, приятное времяпровождение, интересно поговорить, пообщаться, может быть общность интересов даже найдете, но вы не захотите. Карта отторжения, мне не надо из-за башни, из-за работы, из-за, ну, скажем так, я на работе ни с кем не знакомлюсь, я на работе, да, карта отторжения башни. Башня казенный дом, башня работа, башня стабильность, башня, ну вот, может быть, действительно мужчина какой-то, каким-то образом связанный с вами по работе. Это может быть, вы не захотите встречаться с мужчиной, который знакомый с вашей сотрудницей, чтобы потом они за глазами вас не обсуждали. Может быть такое, да, потому что отторжение из-за башни. Ну вот как-то хорош, приятен, но не хочу. Карта башни, не буду. Отторжение идет, потому что вот как-то вот. Либо, кстати, занимающий высокую должность, может быть такое, что, ну, подождите, почему идет отторжение? Смерть. Ага, очень похоже на то, что это действительно какой-то мужчина. Смотрите, смерть и освобождение. Здесь одно из двух. Либо это бывший, который будет очень сильно пытаться с вами общаться, но у вас идет отторжение, все, я уже в стабильности, я уже не хочу, потому что все закончилось, я освободилась. Либо же может быть такое, что вы будете бояться, что в связи с этим ваша работа закончится, и вам придется уволиться, освободиться, да? Тоже может быть. Поэтому тут дам две трактовки, потому что смерть и освобождение, конец и освобождение, да, может быть конец и освобождение, если это бывший, а если это новый, то я боюсь, что меня уволят, я боюсь, что, ну, вот тут какие-то сплетни тоже могут быть, да, что зачем оно мне надо. А либо же вы в последнем, нет, не так. Не дам мне времени, расторгли какие-то отношения, только освободились, и вам сейчас как бы, ну, пообщаться вы не против, но вот как бы что-то стабильное не готовы. Может быть так. Что он будет предлагать? Слушайте, ну здесь скорее развлечения какие-то. Закрыть скуку, исцелиться от скуки, начать какой-то яркий новый день.
и закрыть дом. Как будто, знаете, выйти из дома, знаете, закончить какое-то домашнее. Вот я же говорю, мужчина явно скучает в отшельниках. Он думает, что и вы тоже скучаете, и будет предлагать какие-то увеселительные мероприятия, будет предлагать закончить скучать, закончить, если это бывший, он за вами скучает и хочет исцелиться, он хочет начать новый день, но здесь карта дома и гроба перемены в доме, может быть снова с вами сойтись и жить, если вы жили, да, либо же начать новый день, но тогда действительно новый день, связанный с домом, но здесь перемены в доме, здесь в любом случае может быть готов к совместному проживанию. Если же это новый мужчина, то здесь может быть такое, что да, новый день, новое солнце, и вот как бы давай закончим с домом, перемены в доме, ну, кстати, может быть совместное проживание. Ну, верный друг, товарищ, служба, дружба, привязанность, будка. Ух ты, а тут карты совсем о другом начали говорить, что вы, скорее всего, к вам еще на пороге еще один мужчина идет, смотрите. А тут одновременно к вам всадник, импульс, приезд, либо письмо, звонок, сообщение, да, почтальон. От мужчины из-за границы ваш бывший любовник. А либо мужчина, с которым у вас охлаждение. Ну, карта гора говорит о том, что это расстояние. Расстояние или охлаждение. Карта собаки. Поэтому, может быть, одновременно у вас еще один мужчина на пороге появится. И вы будете думать, надо ли оно мне. Впереди еще один мужчина на пороге. Карты торопятся сообщить. Подожди, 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 не давай ответа. Тебя еще один мужчина ждет. А с этим мужчиной что у вас было? Потому что он явно ваш друг. Но здесь какие-то внутренние противоречия. И карта зелья. Ну, скажем так, туз кубков очень похож на туз кубков, да, может быть карта исцеления, может быть карта любви. И поэтому у вас были внутренние какие-то противоречия с этим мужчиной. Здесь явно еще один мужчина на пороге. Я даже не знаю, как продолжать расклад, потому что первый... Ну, хорошо, будете ли вы готовы с первым вступать в отношения? Нет. Может... Я выберу другой, я сомневаюсь. Нет, нет, однозначно карта коса. Я отрезаю, время прошло, я выбираю другой путь, я не вижу перспектив. И как бы карта безденежья может говорить о том, что это либо действительно с тобой, да, нет перспектив, денег нет, как бы ты бедный, несчастный, нафиг ты мне нужен. Либо же это карта просьбы иногда, да, твоя просьба, я не вижу перспектив в твоей просьбе, особенно если это бывший. Все, я отрезаю, прошло время, я уже сделала другой выбор, я сомневаюсь в тебе, я не вижу перспектив в тебе, да, твоя просьба для меня туманная и непонятная. Здесь явно первому вы откажете. Он для вас по луне непонятный, либо будет затягивать время, и в этот момент придет другой мужчина, вы сделаете выбор в другую сторону. То есть получается, вы этого другого мужчину выберете. А что с этим другим? Слушайте, ну вот здесь наказание, карма. Здесь явно тоже мужчина, который... Я не знаю, что-то у вас было все-таки, наказание кармы. У вас были внутренние противоречия. Карта кармы тоже говорит о том, что вас раздирало на части. Вы себя наказывали, вы его наказывали. По судьбе вам казалось, что это карма какая-то, блин, с этим мужчиной. Но выходит радуга, вас ждет лестница в небо, никаких препятствий, преодоление всех препятствий. Но здесь явно какой-то мужчина, который либо был вашим бывшим любовником, либо вы были увлечены ним, либо же этот мужчина еще мог вас спасти, карта зелья и сущность, мог спасти вас от внутренних противоречий, когда у вас была не очень хорошая ситуация в жизни, когда вас раздирало на части какие-то сомнения, переживания, какие-то страхи. Вот очень может быть, что он вас как будто спасал. Это мог быть вашим действительно хорошим другом, собеседником, человеком, который в беде вас не бросил, человек, который вам помогал, когда вам нужно, потому что он даже не знал, что у вас какие-то проблемы личного характера, но он вас поддерживал в плане, если вам что-то нужно было другое. И здесь вам покажется, что вот за то, что вас наказывала карма, оно как бы заканчивается. Вот теперь я вижу просвет.
Вот этот мужчина вас как будто, вам при приходе его снова в вашу жизнь, да, при возвращении его снова в вашу жизнь, вам покажется, что наказание кармы закончилось для вас. Внутренние противоречия больше вас не беспокоят. Как будто, знаете, я отработала свой кармический урок, то есть наказание кармы для меня закончилось. Вот она, лестница в небо, вот у меня как бы никаких препятствий к тому, чтобы подниматься выше, выше, выше. А карта радуга — начало нового дня, новых каких-то перспективных проектов, новой жизни. Новой жизни как таковой после дождя, после, да, кармических каких-то отработок, после кармических каких-то ситуаций, когда вам казалось, ну, это может быть все что угодно, это может быть люди одни и те же попадались, да, типажи, либо же действительно вы пережили какой-то сложный период. Кармических задач, они никогда не бывают легкими, да, ну, все зависит от степени тяжести, конечно, но может быть такое, что последние несколько моментов в жизни, несколько встреч с мужчинами у вас были вот как будто одни и те же, а здесь как будто с приходом этого мужчины появляется, ну, как минимум, карта радуги говорит о том, что заканчивается дождливый период, появляется солнышко, и появляется, да, новый день и перспектива в небо. Поэтому с этим мужчиной, который придет вторым, у вас есть возможность забраться на небо. По этой лестнице никаких препятствий не будет. Да будет так. А я вам желаю счастья, здоровья, процветания, благополучия и, конечно же, взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.